великий подвиг наших людей, независимо, кто не по понац... Я впервые 69-ю годовщину Великой Победы услышал, в том числе из Киева, воздержись от мероприятий, будь осторожен, я встревожен и говорю, я пойду на все мероприятия. Я ничего не боюсь. Я видел, страшнее войны больше ничего нет. И сегодня, в свои 91 год, я душевно волнуюсь, радуюсь великой победой. Большое спасибо всем. Мне сегодня рано утром было много звонков, говорили ты как, не пойдешь? Я говорю, нет, пойду. А говорят, людей не будет. Я, вы молодые люди, докладываю вам. Сверх ожидания. Людей не меньше, чем прошлые годы. От мало до велика. Большое спасибо руководству области, города, всем категориям жителей Житомирского полезья за то, что они в трудную минуту в нашей стране нашли и средства, и душу, и моральную стойкость отвечать интересам нашей страны. Я верю, что пройдет немного времени и перестанут говорить о диверсиях, контрреволюции, гражданской войны, я искренне хочу, чтобы мы все жили в условиях мира, достатка, благополучия. У меня правнуки и внуки, и я за них волнуюсь. Надо отменить день 9 мая. А я говорю, не смейте. Пока мы живые ветераны, не разрешим 9 мая всенародный праздник.